Наверняка все видели похожие фильмы. Первый фильм, который я на эту тему видел, это «Их поменяли телами». И в том числе из этой же серии это «Чего хочет женщина». Ну, «Любовь, морковь» — это уже пересъемки пересъемок. А какие-то более не менее оригинальные темы были вот в самом начале. И основная ключевая история, что когда два человека меняются телами, этот человек достраивает свою вселенную из новых абсолютно... То есть для него вселенная была вот такая, а теперь она совершенно другая. То есть я был мужчиной, стал женщиной. А какой мир, когда я женщина? И как раз в этом идея всех расстановок. Как только я беру другого человека и назначаю его собой, я могу увидеть все свои напряжения, которые я считаю родными, близкими, и с которыми я всю жизнь был очень вот так вот. А тут мне второй человек говорит: слушай, у тебя вот здесь вот эмоция, у тебя вот здесь вот это. Первое, что мы делаем: нет у меня там эмоций, отойди. И в этот момент просто начинается уже терапия. Когда кто-то увидел вашу боль, вашу эмоциональность, ваше напряжение и так далее. На этом семинаре мы не будем долго и нудно вычитывать поле. Мы будем просто меняться местами. И задавать себе эти 3 вопроса. Становимся напротив партнера и задаем себе 3 вопроса осознанности. Вот эти 3 вопроса. Что я ощущаю, что я чувствую, какие у меня картинки. Оставляя предмет на полу, что это значит? То есть я как он. Ну да, вот мы сейчас с тобой это и сделаем, выходи. Да, я как он. Смотрите, не как он, а как он. Это важно. Потому что если я как он, вы можете прямо здесь сделать. Просто беру любой предмет, бумажку, салфетку, все, что есть. Важно, чтобы вы... Это психологический якорь. Тут нету магии. То есть это не... Вы просто говорите о том, что это такое. Я говорю, что вот эта палочка будет моим местом. То есть здесь буду стоять я всегда. А там будет всегда стоять Саша. И вот я смотрю просто на Сашу и воспринимаю ее какой-то. Что я ощущаю, что я чувствую и какой у меня самодиалог или какие картинки. Я могу закрыть глазки. То есть ты, стоя на своей бумажке, условно, вот я сейчас себя чувствую, вот ты появилась в моей жизни, вот такая вот какая ты пришла, я на тебя смотрю, вот мое представление о тебе, а твое представление обо мне, давай, вслух, что ощущает тело? Я все равно, я как клиент... Нет, ты просто на меня смотришь, ты Саша, сейчас ты Саша, Саша смотрит на Андрея. Что я ощущаю как Саша? В теле. Вот не надо вот эти вот как Саша, просто в теле какое у тебя ощущение? И без подсказок. Здесь как будто бы есть какая-то дыра, а все остальное ощущаю жесткие ноги, жесткие руки, жесткие. Хорошо. Вот это ощущение дыры, оно физическое или эмоциональное? Эмоциональное, скорее тонкое. Как-то можно это назвать какой-то эмоцией? На что похоже больше? Вот если бы у нее была гримаса, какая это была гримаса? Ну, такое, чуть-чуть как отдалиться, дистанцироваться, спрятаться. Страх? Неуверенность скорее какая-то. Неуверенность — это частично страх в любом случае, потому что, окей, без потому что. Закрой глазки. Возможно, какая-нибудь картинка приходит. Первое, что... Наверное, какие-то деревца, поле и небо. Вот так. Хорошо. 3 объекта таких. Смотрите, то есть жесткость в теле, эмоциональная дыра, при этом деревца, поле и небо. То есть уже есть о чем поговорить. А теперь мы просто поменялись.
Теперь Андрей смотрит на Сашу. Ну, я замечаю, сейчас у меня больше внимания на тебе, во-первых, чем на себе. То есть себя я замечаю, но я больше наблюдающий за тобой, даже за наблюдающий. Что ты видишь? Я вижу вот эту часть, очень хорошо вижу твои глаза и, условно, голову, но воспринимаю при этом тебя целиком, но явно физически только вот эту часть. Угу. А это скорее как общее ощущение уже. Ощущения в теле? Сжимаются колени, подкашиваются. И вот неустойчивость в ногах такая условно. Остальное все окей. Ощущения здесь? У меня как будто бы наоборот есть. Тут большой массив какой-то. Угу. Здесь? Закрой глазки. Когда я закрываю глаза, у меня больше внимания почему-то переходит прямо на себя. Картинок не... Слушай, я вижу как будто бы светящееся твое это. Как телевизор выключает, и остается еще ощущение картинки последней. Вот сейчас я вижу белый контур тебя на черном фоне. Хорошо. Ну, в общем. Поменялись. Ты как Саша себя Это чувствуешь? что мы делали на последнем занятии, мы лечим друг друга. Есть ли что-то в теле новое? Как твоя скованность? Ну, я, наверное, больше разворачиваюсь, и я становлюсь шире, всеобъемлющей. В теле ощущения? Мягче стали руки, устойчивее ноги. То есть нет жесткости. Тут оно по чуть-чуть начинает затягиваться, такой тонкой пленочкой. Закрой глаза. Угу. Как там поле, небо? Не знаю, но есть теперь фокус внимания вот здесь. И все еще вот эта, кстати, белая штука. Ну, белый ты на черном фоне, интересно. Я раньше такого не замечала. Вот теперь внимание вот тут. Больше. Вот так вот меняйся с человеком, спер у меня какую-то настройку и теперь играется в нее. Вообще. Как раз наша идея в том, что когда я захожу на ее место и начинаю ее вычитывать, просто быть ей, замещать ее, моя психика, ну, очень прикольная аналогия у меня, это как система майнинга, когда к одному компьютеру присоединяется второй компьютер, и они начинают уже вдвоем решать одну задачу. И, по сути, ее психика не могла решить какую-то свою задачу, скованности, где-то тут было что-то эмоциональное, что-то... Как только мы поменялись местами, к этому еще добавила свой ресурс моя психика. Но как только мы снова поменялись местами, я остался собой. Я не поменялся. У меня ничего не поменялось. Ну, я остался собой. А у нее произошли изменения. При этом я ей обратной связи никакой не давал. Она просто себя чувствовала. Когда я стоял на ее месте, я видел, как была эта дыра, а потом из этой дыры что-то выходило. Просто какое-то ощущение, ну такое чистка поля, мы это можем назвать. Но опять-таки, даже если я этого сейчас не вижу, не ощущаю, моя задача смотреть, какие изменения будут.